Всем привет! Сегодня готовим укаси. Очень эффективное и очень хорошее лекарство от кашля или простуды. Нам будут необходимы всего два ингредиента. Это вот такая вот черная редька и чистый натуральный мед. Обрезаем с двух сторон. Нижнюю часть мы обрезали для того, чтобы она не болталась на тарелке, то есть не упала, а верхняя часть, она будет для нас типа крышки. Вырезаем внутреннюю часть редьки, делаем большую лунку и в эту лунку отправим наш мед. Пока не забыла, сразу говорю, предварительно моем редьку и высушиваем с помощью полотенца или же салфеток. На вот такой деревянной палочке особо непонятно, но это примерно 2 столовые ложки меда. Заправили мед, накрываем крышкой, оставляем на несколько часов, а лучше на одну ночь. Не прошло и несколько часов, посмотрите, сколько сока дала эта редька. Внутри также все растворилось, полностью мед растворился, а это значит, что лекарство готово к употреблению. Принимать нужно для детей 2 чайные ложки 3 раза в день и для взрослого 3 столовые ложки 3 раза в день. Кстати, точно так же вы можете поступить и с луком. Берете большой лук, делаете надрезы точно так же, делаете лунку, заправляете медом, оставляете на несколько часов, и лекарство тоже готово. Тоже такое же эффективное и очень хорошо борется с разными вирусами. Поэтому не болейте и будьте самыми здоровыми. Надеюсь, видео было полезным. Всем пока-пока.